Наш Зеленоградск занял первое место в конкурсе «Цветы Победы» в городе Черняховске. И вот сейчас привезли это к нам в Зеленоградск, поставили на площади. А сделано это все из фотографий участников Великой Отечественной войны. Вот сколько фотографий. Это вообще, и даже, не знаю, до самого пола, до самого низа. Молодцы, слов нет. И как тут не занять первое место? Опускаюсь, села уже на колени.